Ну что я могу сказать по игре? Я могу сказать, что первый там очень плохо играли. В перерыве пришлось немножко объяснить, что так футбол не играет. Ну, второй там более-менее играли и, в принципе, могли выиграть. Были у нас хорошие моменты, не забили вратарь. Здорово сыграл. Ну, в принципе, очко это тоже очко. Тем более в нашей ситуации, которая, я думаю, первый тайм я очень недоволен первым тайм у него микротравма, поэтому нет смысла усугублять травму. Он мог выйти, допустим, но мог получить травму и потом вы, выпасть на, на, месяц или где-то еще. Поэтому решили поберечь. Анатолий Васильевич, Микола Павлов сказал, что они планировали сыграть на нуль. И они сыграли. Вы тоже планировали? Нет. Какие... Я, но я, же считай. вам, я же вам говорил, я же, говорю... я же сказал, что я недоволен первым таймом. Пришлось я немножко крикнуть на них в перерыве, объяснить, что надо, мы же договорились, что у нас каждая игра решающая, и мы играем каждую игру на максимальный результат. Получается, бывает, получается, бывает, нет. Будем разбираться, почему первый тайм. Будем, конечно. Ну, знаете, не каждый игрок еще войдет в игру в такую. Это так кажется, что легко. А не каждый игрок может войти в игру. Поэтому... Ну, Лопес и не пришел. А? Лопес и не пришел. Вот видите? А вы говорите. А хотя... А, вот опять может быть. Так все может быть. <свят> может вопрос. быть все, конечно. Анатолий Алексеевич, можно питание по Донецку? Да. Мы смотрели выше головы. Это ваша титанична праца? Это, это наша фортуна? Не, я же поблагодарил ребята за игровую дисциплину, что мы планировали, мы и выполнили. Это самое главное. И должна быть и холодная голова быть там. И они выполнили в Донецке, и поэтому они здорово сыграли. Мы им не дали, убрали их сильные козыри, Метлурга Донецка. Это самое главное было в той игре. Конечно. А? Ну, будем настраиваться, будем максимально. Я ж, у меня принципе в жизни. Каждая игра – это максимальный результат. Ну, бывает, получается, бывает, нет. Это же футбол, ребята, вы сами понимаете. Сегодня могли выиграть. Могли, но не забили. Вратарь потащил. Должны да, должны были. Второй тайм, Второй тайм неплохо играли. Не так сказать, что здорово играли. Но неплохо. Ну, что сделаешь? Это футбол, ребят. Вас сейчас, вот так, перед Львову, перед Хиеву. ну, понимаю. Ну, молодежь. играет. Э, предета 93 -го года. Конечно, еще это где-то будет, будет ошибаться. Ну, что делать? Надо доверять. Тем более, наш. Понимаете, чем дело? Ну, не понравился мне ресурс, поэтому поменял. А те игры он плохо сыграл? Не Как не важно? Я не сказал бы. Он был один из лучших, кстати, в тех играх. Коллеги, давайте запитание, а на комментарии все. Да, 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 да. Это, это можно. Кто кто? Конечно. Ничего, сколько мы лет? 19? В 19 раз уже я играл в Динамо Киев. А при Союзе это, представляете? Ну, почему? Почему нет? Шевченко играл во сколько лет? 18. 17 даже, даже 17. Потом ему Шавковский во сколько? 19. Надо доверять, наверное, ну что, конечно, он будет расти. А если так мы где-то, ну что, он? он, же сыграл с шахтером, хорошо сыграл? Э, в Донецком, прекрасно. Ну что, а что? Доверять надо, тем более наш. Чем мы будем где-то покупать ярко? когда он есть только надо доверие ему. И он будет расти, будет расти, расти. Если, конечно, дискотеки не поломают голову. И все остальное. Вы знаете, о чем я говорю. Что а? вы с байконом? А? С что Шукайте Посмотрим. Все от него зависит. Он такой парень непростой. Непростой. А? Мягко да, да. Мягко говоря, непростой. Ну, он хочет домой в Бразилию или что. Посмотрим, не знаем, что будем разговаривать, убеждать, может. В принципе, футболист он хороший, знаем. Но самое главное, что мне нравится, что я с ним переговорил, потому что он работал на сборах очень плохо. Дурака валял, если так, между нами говоря, дурака валял. Сейчас он ну, потихонечку начинает похож на того Майкона, которого мы знаем. Но надеемся, что все-таки должен честно отработать, а там как что там, договоримся, не договоримся, это такое дело. Не Думает все, все думает. Кто-то там агент ему мозги компасирует, наверное. Знаете, эти агенты, задача, вы же знаете агента. Себе в кишень, себе в кишень положить побольше, и все. Вы сказали, что наш, это означает, что вы уже Ну а чего? Конечно. Конечно. Она, нет, она уехала, потому что у меня там дети в школу ходят, и поэтому уже летом уже перейду в школу, и футболом занимается. Поэтому переведу, они приезжают, уезжают, приезжают, уезжают. Так, так конечно, все сделаем, будем стараться. Да. Я хочу, чтобы команда, чтобы Волынь, Волынская область, она заслуживает, чтобы увидела европейский футбол. Чтобы приезжали команды сюда европейские. Поэтому. Потому я что, что я, я ребятам объясняю, я, потому что я был на многих чемпионатах мира Европы и все остальное, и там, и Лиги Чемпионов и все. И я им просто объясняю, как это здорово играть, когда ты играешь с такими командами. Во-первых, ты себя проверяешь, себя и это играть с такими командами, там, с европейскими, это просто здорово. У меня, у меня почти в жизни. А? Да. Бьемся. Бьемся, а мы будем биться. Мы так просто не сдадимся. Просто не сдадимся. Это точно я вам обещаю. Арсенал, да. Ну, может быть. Ну, спасибо вам. Все, да. Спасибо, до свидания.